Всем привет! В этом видео хочу дать ответ на часто задаваемые вопросы видео в интернете, видео по поводу вот данного стука. Такой стук идет от натяжителя вот этого вот ручейкового ремня, точнее от самого механизма. Сам натяжитель здесь в виде газовой стойки. Особенно этот стук слышно зимой при морозе, оказывается минус 15 градусов. Двигатель холодный, газ маленько поджался под морозом, и уже стойка не дает нужного давления, соответственно нет натяжения. И вот этот ролик, видите, вот он двигается, бьет по своему упору. Когда двигатель прогревается, газ расширяется и уже создается преднатяг нормальный, стук пропадает. Но если на холодную так стучит, это уже нужна замена.